Привет, с вами канал Озеро с обзором сидений Aqualand модели 1001-001 и 1001-003. Высокая спинка, выгодная цена и надежная конструкция позволяет оборудовать лодку или катер удобными сиденьями без лишних расходов. Морской винил с текстурой натуральной кожи приятен на ощупь. Материал не выгорает на солнце, а дизайн сидения отлично дополнит интерьер большинства лодок. Практически вся попавшая на сиденье вода стекает на палубу, а ткань быстро высыхает на ветру или на солнце. Пассажиры с большим ростом наверняка оценят преимущество высокой спинки. Наполнитель из пористого пенополиуретана полностью восстанавливает свою форму после того, как вы встанете с сиденья. Мягкие части сидения длительное время сохраняют свою упругость и форму. Механизм складывания надежно защищен от коррозии. Его оси производятся из нержавеющего сплава, остальные кронштейны окрашены порошковой краской. Ребра жесткости с нижней и задней сторон каркаса придают ему дополнительную прочность и надежность. При необходимости вы можете опустить спинку, чтобы она не мешала во время движения. Форма сидения поддерживает пассажира максимально равномерно, а благодаря боковой поддержке ему намного проще удержаться на сидении во время крена лодки. Кант красиво подчеркивает контуры модели и защищает нити швов от протирания. Чтобы оценить удобство сидения, достаточно просто сесть на него, откинуться на спинку и расслабиться. Кажется, в таком положении можно отдыхать бесконечно долго. Модели крепятся с помощью 4 монтажных отверстий, расположенных под сиденьем. Они подходят практически к любым стойкам или поворотным пластинам. Ссылку на стойки мы дадим в описании к этому видео. Модель 1001-001 белого цвета с серыми и темно-серыми вставками, а модель 1001-003 серая со вставками белого и синего цвета. Размеры сидения. Ширина 42 см, глубина 39 см, высота 55 см, толщина сидения 12 см, вес 5 кг. Подведем итог. Сиденья Aqualand 1001-001 и 1001-003 – высокие модели с надежной конструкцией и устойчивой к ультрафиолету обивкой. Они для тех, кто ценит комфорт и любит получать максимум за свои деньги. Возник какой-либо вопрос, задавайте его в комментариях, и мы постараемся на него ответить в полном объеме. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал, оставляйте свои пожелания, а мы обещаем выкладывать еще больше интересных видео и обзоров. Ну и как обычно, до встречи на озере!